Прошедшую субботу и воскресенье 9 футбольных команд участвовали в пятом городском турнире памяти Олега Васильевича Чумака, легендарного футболиста крибаса и детского тренера по футболу. Председатель Федерации футбола Кребоворога Константин Караманис по непонятным политическим причинам саботировал этот турнир. По этой же причине детская команда клуба «Горняк» не приняла в нем участие. Христианская детская команда «ПНЛ» также не приняла участие в турнире, но уже, вероятно, из-за амбиций руководства «Шелтер Плюс». В любом случае совершенно непонятно, почему должен страдать детский спорт из-за очередных выборов, которые на Украине не кончаются. Я вітаю вас на відкритті п'ятого міського дитячого турніру з футболу пам'яті легендарного криворізького футболіста клубу «Кривбас» Олега Васильовича Чумака із 9 до 11 років. Тож давайте гучно привітаємо своїми оплесками! Особлива подяка організаторам нашого турніру спортивному клубу Спарта. Спеціалізовані дитячо юнацькій школі Олімпійського резерву та громадські організації відокремленого підрозділу Золоті леви Чорної Сотні в місті Кривому розі. Отже, я оголошую турнір з футболу відкритим. До слова начальника управления МВС Рогу Андрея Дорогие присутствующие, дорогие участники соревнований. Конечно, раз здесь находиться, первый раз вижу это поле и вообще для меня это, ну, если честно, открытие, что у нас есть такие такие площадки. Спасибо создателям этого поля. Конечно же, спасибо организаторам этого турнира. Вам хлопцам, пацанам, дай Бог всем здоровья, победы, только победы. Я за вас и закрыл вас. Золотой левый черной сотни Тарас Матюк. Слава Украине! Насчет, так как я сказал, только что зараз депутат, насчет политики, тут нема никакой политики, а только поддержка в спорте, в организации, потому что у нас и в организации есть чемпионы света, недавно стала девчонка чемпионкой света, дзюдо, Так що 14 років серед кадетів. Так що ми підтримуємо спорт і все будемо робити для спорту, тому що в нас в організації дуже багато побратимів, які воюють на сході до України, які ми є спортсменами по сьогоднішній день. І велика дяка вам, діти, за те, що ви є. І ще раз натхнення, здоров'я вам і Божого благословення. Слава Україні! Громадської організації Золоті леви Чорної Сотні в місті Кривий Ріг Руслану Ковальчуку. Дорогие дети, желаем вам успешно провести этот турнир, так как я являюсь родственником Олега Васильевича Чумака. Хочу от всей семьи, от нашей организации поздравить вас с открытием турнира, пожелать вам спортивных успехов, достижений. Пусть ваши мечты в футбольной карьере сбудутся. Удачи вам, спасибо. Ваші гучні оплески нашим майбутнім чемпіонам! <рідування> Кожна учасник команди отримає ось таку чарівну чашку. Хватиться до змагань. Усім удачі і успіхів! Тиждень буде розрахований на два дні. Сьогодні перший игры на стадионе Спарта, на следующий день на 44-м квартале. Финальные игры. И сейчас будут первые туры и на двух полях. С одной стороны и со второй по, по, наполовину. И так и пойдет. Всего 6 игр будет на этом стадионе. И на том стадионе две финальные игры. То есть стадион да. разделен на две части. Да. И, да, и да. будет турнир происходить да. одновременно. Два буквально. тайма по 15 минут. деточки. Это считается мини-футбол? Мини-футбол, да. да, да. Это три, ничья, очко, Дай! Дай! Дай уже! Дай, дай, дай! Илюша, дай! Дай, пас, пас, пас! Давай, пас! Назар, подходи, Назар. Ярику, подходи Ярик. В субботу команды были разделены на три группы и по круговой системе были отобраны финалисты. В воскресенье на поле спорткомплекса «Молодость» на 44-м квартале за первое-третье место сражались команды «Цегок-1», «Шахтер-1» и Крибас 1 В решающем матче чемпионом стала команда «Шахтер-1». Крибас 1 заняла второе место, соответственно, третье досталось детской команде «Цегока». Симулянова. Я очень доволен своей игрой. Команда была очень сильная. Было очень сложно ее выиграть. Мы старались изо всех сил. Мы поставили себе цель выиграть этот Дурочка. турнир. И мы выиграли. памяти Олега Васильевича Шермака. я хочу объявить результаты. Первое место занял «Шахтер». У -у -у -у! Второе место «Кривбас». И третье место «Цыгов». Расстроен. Все такой вид расстроенный. Все третье место, да? Награждается команда Кривба. Ну как, ты доволен? Золотыми медалями. Награждается команда Шахтер.